добрый день, дорогие стрельцы! Добро пожаловать на мой YouTube-канал. И в этом видео я расскажу ваш гороскоп на март 2024 года. Итак, готовы? Поехали! Каким же будет март? И скажем прямо, март для вас, дорогие стрельцы, начнется вообще очень даже не веселенько, да? Первая неделя будет фонить напряжением, претензиями, нереализованными амбициями, захочется испортить отношения, поругаться, захочется прям вот, будет такое ощущение, будто выплеснуть все, что накопилось в себе за эту зиму, особенно за февраль, да, особенно если он у вас был очень напряженный. То есть у всех стрельцов, вы же понимаете, месяц проходит по-разному, потому что на планете примерно 700-800 миллионов стрельцов, все разных возрастов, и не может быть у всех одинаковый гороскоп-прогноз, да. Я рассказываю общую тенденцию. Так вот, для тех стрельцов, у кого февраль прошел, я бы так сказала, напряженненько, первая неделя марта будет вот еще на вот этой энергии, на этих эмоциях, на вот этих скандалах, ссорах, я бы так сказала. И здесь, ребята, понимаете, что необходимо немножечко первой недели марта свои эмоции попридержать. Или же направить их в русло работы. С точки зрения, не надо вот ехать на вот этих вот ссорах и руганях, сразу куда-то уезжать, переезжать, собирать вещи. Получится так себе, пройдет время, передумаете, захочется вернуться, захочется извиниться. И это нормально, ребят. Ну, у всех такое бывает. Здесь, понимаете, что важно на этих эмоциях приложить больше сил в работу. В работе будет хорошо. В работе получится, если это ваша работа, которая по плану стабильная, делается, то есть вы давно когда-то наметили этот план и делаете, тогда придерживайтесь строго плана и действуйте уже не по эмоциям и интуиции, а действуйте как раз-таки, ну вот как нужно, по делу, по плану, как договорились, да, и уж поддержите свою вот эту жабу, которая хочет сказать, что все вокруг неправы, а я такой молодец. Пройдет. Первая неделя марта будет архинапряженная, но потом это пройдет. И я вам говорю, оставшиеся 3 недели марта будут ну просто для вас классные. В работе будет хорошо, в личной жизни будет тоже прекрасно. И здесь момент только того, что хотите вы от этого марта. Если же у вас настроение и план вообще в принципе на этот год заполучить нечто важное, мощнейшее и быстро, причем, да, то тогда со второй недели и со второй половины марта вообще прекрасное для этого времени. Точно так же знаем, что если касается работы, то желательно что-то делать до последней недели. То есть активные, мощные, прекрасные недели в марте для работы — это вторая и третья. Почему не последняя? Да, ребята, в конце марта нас с вами ждет коридор затмений, и он у нас начнется совершенно, я вот ни в коем случае не преувеличиваю, он у нас начнется с 25 марта. И здесь такой момент, с 25 марта по 8 апреля у нас с вами коридор затмений. Коридор затмений — это как раз-таки ось Овна, Весов, это как раз-таки дипломатичная ось, которая весь год у нас с вами будет на слуху. Мы, в принципе, все решаем задачи дипломатическим путем, стараемся делать, да, то есть стараемся идти вперед красиво, дипломатично, тактично, я бы так сказала, с ноткой весовской изысканности, да, то есть вот с такой легкостью, взвешивая свои решения, а точно ли они нам нужны или нет. Так вот, в коридор затмений лучше, конечно, ничего не начинать, а начинать, если это касается работы, то конечно же, это тогда вторая и третья неделя марта персонально для вас, дорогие стрельцы, потому что первая неделя в работе будет
ой, сложно, эмоционально сложно. И здесь, конечно же, понимаете, что эмоциональные качели будут выводить из себя, будут максимально выбивать из колеи. Здесь запаситесь терпением, потому что терпение – это лучший козырь в этом месяце. С учетом того, что март вообще в принципе будет месяцем напряженным. Но про это чуточку позже. Что касается работы, что будет получаться. В начале марта, естественно, будет сложно получаться все, что связано с красотой, все, что связано с дизайном, с модой, с рекламой в том числе. Будет сложновато и поехать в путешествие, куда-то переехать, в командировку. В принципе, тоже эти дела будут сложно даваться, в том числе учеба, обучение, повышение квалификации, в том числе тоже сложно. Запаситесь, отложите это на вторую неделю. На второй неделе марта прекрасно, на третьей неделе марта прекрасно. Если в это время вы впишетесь в какую-то движуху по обучению, по образованию, по повышению своей квалификации, уровня жизни, ответственности и тому подобное, идеальное время для работы. И, конечно же, это время нужно ни в коем случае не упустить, потому что, необходимо уже начать развиваться. Вообще 2024 год, это год, который требует движений, активности, яркости. Почему именно в марте еще необходимо начинать, да, для того, чтобы год прошел? Потому что март – это февраль начался очень активный, мощный, эмоциональный месяц. Март будет еще мощнее и эмоциональнее. И в апреле, и в мае можно максимально извлечь прибыль, если вы, конечно, вложили в работу в феврале или в марте, если вы начали раскачиваться, раздвигаться, да, тогда, как говорится, в апреле и в мае получится быстро извлечь результат, потому что ваш управитель Юпитер будет в соединении с Ураном, и Уран, как обычно, дает быстрый результат, быстрое действие, и почти все это время, все эти 2 месяца, эти 2 планеты будут находиться в узком соединении. Со второй половины марта они начнут прям съезжаться, соединяться. И что? Здесь прекрасные проекты, IT-проекты, движение в будущее, движение вперед, движение в развитие. Получится переезд, отъезд, уезд, если вы хотите, да, то есть на таких классных гармоничных аспектах. Пиар, реклама, развитие, обучение, переподготовка, подготовка, все, что связано с этими сферами, да. Творческие проекты, в принципе, тоже основаны там креативные проекты, в том числе и IT. Если вы занимаетесь этими сферами, дорогие стрельцы, получится очень классно, получится очень интересно. И действуйте, потому что весна, еще раз говорю, аспекты, которые будут весной, они такие мощные, они яркие, энергии будет очень много. И здесь вариант, понимаете, энергия все равно должна будет потрачена быть, да? Будет она потрачена на бытовые ссоры, да, с любимыми, либо же она будет потрачена в работу. Я же всегда на то, чтобы эту энергию упластаться, уработаться и прийти довольным и счастливым домой, или же потом дома обниматься с любимыми, неважно, там, может, вы из дома работаете, да, но зато дома будут классные, потрясающие отношения, да, и в работе будет все хорошо, и вы себя будете любить, вы себя будете ценить, что вы такой классный специалист, что у вас вот так вот, и вы вот прям, это то самое, что вы хотели сделать. И здесь, конечно, понимаете, что если вот в вашей натальной карте вот такой вот я открываю, когда я вижу потрясающе много аспектов, это шикарный потенциал для развития, человек говорит, а я вообще ничего подобного, я вот вообще считаю, что это все дичь. Тогда, скорее всего, у этого человека бытовые ссоры. Я спрашиваю, ну а как у вас личная жизнь? Ну вот так вот, постоянно ругаюсь. Ну вот а зачем ругаться? Не надо ругаться. Все стрельцы дома ругаются, потому что у них нету плана, или они считают, что их план так себе план, или план вообще не план, и лучше идти заниматься обычной жизнью, обычной работой, по графику, ничего нового не придумывать, ничего не создавать, интеллект не повышать в том числе, да. Мы все-таки входим с вами в эру Водолея, и этот год у нас такой один из переходных, да, и весна этого года, это очень важный такой момент, с учетом того, что, да, в марте новости будут вообще просто, я бы так сказала, все
эти новости нужно делить на 2, на 3 и половину вообще удалять. Не обращать внимания, потому что это будет отвлекать всех от реализации. Здесь, конечно, понимаете, ребят, что нам необходимо все равно идти вперед. Мировые события всегда были есть и будут. Они будут весь этот год. Ну ладно, летом, в начале осени их много так не будет. Много событий опять будет на конец года, ноябрь, да? Здесь понимаете, что не будут в ноябре такие классные аспекты для продвижения. В ноябре аспекты продвижения, когда вот прям на боли, я бы так сказала. А сейчас они такие активные, жизнерадостные, продуктивные, да еще и везение с нами. У нас Юпитер гармоничная планета удачи, которая будет помогать благоприятному развитию и росту. Она в прямом положении еще находится в соединении с Ураном, который дает вот, ну вот какой-то такой легкий сбой алгоритма, и вы, считай, проскочили, да. Поэтому, ребят, наматывайте на ус, не тратьте время, собирайтесь, рисуйте себе жирный план, потому что в этом марте необходимо действовать по плану, да? Если плана нет, будет сложно. Если вообще мотивации нет никакой по жизни, энергии и вообще желания, ничего, это печально. Начинайте себя узнавать, начинайте действовать. Не знаете, с чего начать, задавайте вопросы под этим видео, при этом мне нужны дата, время и место вашего рождения и ваш вопрос, ну там, например, с чего мне начинать в работе, в карьере, не знаю, может быть, очень много вопросов, мне каждый день задают десятками эти вопросы, поэтому я не знаю, какой вы хотите задать вопрос, поэтому что вам хочется, то и спрашивайте, да, естественно, в пределах разумного. Если же вы хотите много вопросов задавать конфиденциально, в описании канала ссылочка на сайт, записывайтесь на консультацию, будем лично с вами разбираться, стартанете очень быстро и классно, ну, как, в принципе, любят стрельцы. Те стрельцы, естественно, которые по жизни активны, и те, у кого включено их главное, ну, то есть главная планета Солнце, которая работает. Можете говорить звезда, не знаю, там очаг, как угодно, да. Но в астрологии Солнце это планета, поэтому если вы черпаете энергию Солнца, тогда вы прям стрельцы такие огненные, движниковые, интересные, веселые, азартные. Тогда вот вы стрельцы. Если вы не такие, тогда вы черпаете энергию с Луны, которая у вас, возможно, в другом знаке. И если в земном знаке, то тогда веселого у вас очень мало. Да? Поэтому, дорогие друзья, черпайте энергию с Солнца, потому что Солнце дает энергию для деньгозарабатывания, для активной интересной жизни, для яркой жизни, которой, в принципе, родились стрельцы прожить. Поэтому не живите скучную жизнь, живите интересную жизнь. И тогда, между прочим, аспекты, которые в первой неделе марта будут проходить более лайтово. Это будет интересная семейная жизнь, интересные поездки в первой неделе марта. Тогда это будут интересные праздники и совместные мероприятия, то есть гуляния, да. Если же вы прям не стрелец, тогда, скорее всего, первая неделя пройдет напряженная, дома в любви, в романтике, не получится построить отношения, получится, наоборот, расстаться. Но я вам еще раз говорю, если захочется расстаться, пожалуйста, будьте аккуратны, потерпите. Буквально после 8-9 марта все станет попроще. И вообще скажете, так, куда это я собрался? Куда это я собралась? Все же нормально, что это тогда было? Бывает, на небе определенные аспекты схлапываются, и хочется прям вот вдарить, я бы так сказала, да, вот закатить истерику. Не закатывайте истерику, старайтесь жить гармонично, но для этого нужно понимать, кто вы есть. Вторая, третья и четвертая неделя в семейной личной жизни пройдут хорошо, благоприятно. Если же вы человек одинокий или же ходите на свидания, крутите романы, то прекрасное для этого время, прекрасное время для того, чтобы кого-то встретить, закрутить роман, встретиться. При этом, если вы будете встречаться, то я вот вам так скажу, да, с 23 марта и по конец марта у вас будут отношения, которые будут отношения, которые похожи на ваши предыдущие какие-то отношения, но вот вы в тех отношениях не прошли вот какие-то задачки, кармические уроки, там, отработки, можно называть как угодно, да, то есть вы вот расстались как-то некрасиво, до сих пор там помните этого человека, какие-то вопросики свои не решили, то есть
Понимаете, любые отношения нам даны для того, чтобы подрасти, подняться на какой-то уровень, вот здесь в голове. И если мы не проходим вот этот уровень, не поднимаемся, да, вот как в компьютерной игре, если выше на ступенечку не встаем, тогда мы остаемся на том же уровне и постоянно бьемся об этот уровень и не можем его пройти. И нам будут попадаться те же самые отношения для того, чтобы, ну, мужчина или женщина будет другая, но суть будет примерно та же самая. Это все потому, что мы чего-то понять не можем или не хотим, или мы считаем, что этого не нужно делать. Ребят, просто нужно иногда понимать, для чего это происходит. Поэтому вот эти вот моменты, с которыми вы будете, а отношения будут как раз-таки на тему, я бы так сказала, духовно и материального. То есть, я не знаю, какие вопросы вы можете решать на тему духовного и материального. Их на самом деле очень множество. Там, кто сколько должен зарабатывать, что важнее в отношениях, деньги или любовь, страсть или банковский счет, я не знаю. То есть, вот этот вопрос вы для себя должны понять. Естественно, для кого что важнее. Мы все разные, и все стрельцы разные, и все знаки зодиака разные. И у каждого, кому что важнее, этот момент находится как раз-таки, ну, я бы так сказала, в натальной карте каждого человека описан этот момент, да. Но просто понимайте, что когда вам с человеком душевно хорошо, вы любые средства заработаете. А когда вы на человека смотреть не можете, вы думаете, боже мой, ну как так-то? Скучно, неинтересно, ужасно, что такое? Тогда и никакие деньги не нужны. Понимаете простую обычную философию, и вот такой у вас будет март. Месяц, который будет сложный на события, очень сложный на мировые события. Я же вам говорю, абстрагируемся и идем, мои дорогие стрельцы, путь-дорожку свою реализацию. И для того, чтобы этот год прошел классно, потому что вас этот год будет проверять. Да, много проверок для вас будет, дорогие стрельцы, и проверка и на отношения, и на свою реализацию, и на круг общения, и на друзей, и на понты, можно это так сказать, да, то есть на свои какие-то запросы большие. И это неплохо. Это неплохо, кстати, в конце ролика прикреплю видео «Гороскоп стрельцов на 24 год». В этом просто нужно разобраться, почему вы претендуете на какие-то вещи, и нужны ли они вам настолько, или почему вы вообще ни на что не претендуете, никуда не идете, не стремитесь, у вас нет плана. Вот этот на самом деле вопрос вы начнете разбирать в марте этого года, и я надеюсь, что у вас все сложится, вы придете к той самой философии, потому что есть на это и благоприятные аспекты, и энергии, и время. Было бы желание, как говорится. Дорогие стрельцы, вот такой гороскоп был для вас на март 2024 года. Спасибо, что были здесь, спасибо, что досмотрели это видео до конца. И я надеюсь, было полезно. Оставляйте комментарии, свои вопросики и по классике в конце актуальные ролики, на которые вы можете опереться и принять верное решение. Увидимся в следующем видео. Пока-пока.